Вечер добрый, друзья мои. Солоха зажарил себе хлебушка, вон чесночочек. Сейчас натру. Бомжик. Бомж лапша. Яичничка. Ой, бля. Горит. Ха! Горит. Ну, как-то так. Тут стирка у нас идет. Осталось 15 минут. Так что такие, ребятки, дела. Присоединяйтесь с Солохой ужинать. Кто отработал, кто еще работает, поужинает. Сегодня никуда не поехал. На улице ветряка страшенный. Тут по дому то стирка, то уборка. Ну как-то так. Всем добра, с вами Солох.